Привет, родные! Садитесь поудобнее, забирайтесь ногами на свое любимое кресло, берите плед, какао или чай с чабрецом. Если вы еще этого не сделали, то поставьте меня на паузу. И я, конечно же, подожду. И возвращайтесь. Представляете, уже почти 2026 год. И вот сегодня, в этот тихий зимний вечер, у нас с вами есть время. Чашка чего-то теплого в руках, полумрак и только свет от огня. Включите его, кстати. Можно на планшете, на ноутбуке или телевизоре. Это очень успокаивает. Идеальный момент, чтобы поговорить по душам. И тут даже не о стратегиях разговор, а о нас. О том, что у нас внутри щемит, когда мы думаем о целях. Знаете, я сама сейчас в таком же самом положении. Вот в этом состоянии, когда ты перебираешь, что же еще придумать, к чему стремиться, потому что все остальное уже пройдено. Перебираю в голове год, что успела, а что так и осталось где-то там, на дальних полках, в моих блокнотах, которые целая куча. У меня 3 блокнота, 3 разных блокнота, и все исписаны моими мыслями. Я понимаю, что это всего лишь, может быть, даже мечты, а что-то я и не замечала, что нужно это делать. Это как, знаете, по лесу гуляешь, смотришь под ноги на тропинку, ну вот здесь вот надо идти, здесь. А красивый гриб хочу, рос в стороне. Чтобы его собрать, надо было просто свернуть. Но для этого остановиться, выделить время, посмотреть по сторонам. А я бежала. Бежала. И тут я ловлю себя, знаете, вот на этой мысли. А ведь это многим из нас знакомо. Мы все бежим. У нас же у всех интернеты, которые говорят, что мы должны быть лучше всех, выделяться. Особенно сейчас, на стыке года, как будто бы у всех у нас нужно прыгнуть еще выше, сделать какой-то прорыв, но мы чувствуем усталость. Декабрь ведь, конец года, так много всего сделано, и так много еще нужно успеть сделать. И нужно успеть дедлайны, задачи, клиенты, звонки, смски. Телега разрывается ночью, утром, днем, всегда. Эти тонны непрочитанных, скрытых, 10 тысяч непрочитанных. Вам это знакомо? Мне да. И вот если вам тоже знакомо это чувство разрозненных желаний и нехватки какой-то, знаете, путеводной карты, я бы очень хотела, чтобы у меня была я, которая в какой-то момент тоже мне провела стартовую какую-нибудь стратегическую сессию. Мне бы это очень помогло. Ну, давайте вместе сейчас при свете вот такого вот камина разберем ваши самые важные зачем на следующий год и выстроим ту самую структуру, по которой все держится, чтобы мечты превращались не в груз, а в план. Так вот, мой главный вывод, выстраданный и согретый у этого самого воображаемого камина. Наши цели живут не в списках, они живут в выделенном для них времени, в тишине, в фокусе. Раньше я думала, что сила воли – это про то, чтобы стиснуть зубы и делать. Делать, страдать, не спать. Точнее, спать, но по 4 часа в сутки. А теперь я уверена, что сила воли – это про то, чтобы выделить в своем дне час, закрыть все закладки, закрыть все вкладки, отключить уведомления и сказать: «Сейчас я только с тобой, моя цель». Это, кстати, как свидание, знаете, с самим собой, с той частью тебя, которая хочет вырасти. Вы знаете, многие, что я обожаю книгу Алана Пис
«Ответ». Так книга называется «Ответ». И там есть гениальная мысль, которая легла на мое состояние сейчас, как часть пазла. Он говорит, что мы не можем думать о двух вещах одновременно. Наш мозг просто так не может. Он не многозадачный процессор, он переключается. И с каждым этим переключением мы теряем энергию, концентрацию и ту самую искру, которая превращает «надо» в «хочу». Поэтому мой рецепт простой и теплый, как этот вечер. Фокус-блоки. Да-да, фокус-блоки. Вам это не послышалось сейчас. Одна ключевая цель на неделю. Ну, давайте, например, написать сильное продающее письмо для курса. И я буквально вписываю в календарь свидание с письмом вторник с 11:00 до 13:00. И все. В это время я не проверяю почту, не залипаю, стараюсь не залипать в чужие сторис. Я просто с ним. Чаще всего за той же чашкой кофе или чая. А теперь самое важное, самая теплая часть. После такого блока обязательно блок на пледик. Наша нервная система, она одна. И она не для того, чтобы ее постоянно дергать, как, знаете, веревочку у колокольчика. Она для того, чтобы жить в ладу с собой. Поэтому обязательно планирую отдых. Так же жестко, как и работу. Иначе выгорание, апатия и все цели становятся противными. Да-да, это то самое слово. Цели становятся противными. Цели должны быть не тяжелым грузом, а огоньками, к которым идешь. А чтобы идти, нужно быть наполненным, выспавшимся, счастливым от того, что только что провел час в тишине, просто глядя на огонь. И если нам нужен проводник, чтобы расставить эти огоньки на карте вашего следующего года, я приглашаю вас на личную сессию. Мы с вами не просто набросаем цели, а продолжим маршрут, который будет вас радовать, а не истощать, чтобы ваш путь был в радость. Так что, мои хорошие, в этом году я желаю нам всем не гонки. Я желаю нам осознанного тепла. Возьмите свой ежедневник, блокнот, заметки в телефоне, но все-таки лучше бумага и ручка. Я обожаю так работать с бумагой и ручкой. Так лучше всего для нашего с вами мозга. Дальше выберите одну маленькую, но важную для сердца цель на первую неделю января. Назначьте ей теплую встречу, а после обязательно поблагодарите себя чем угодно, прогулкой, сериалом, сном. Потому что самый большой проект – это наша жизнь. И вести его стоит с заботой, а не с молотком в руках. Спасибо, что были в этом уютном эфире, в моем первом подкасте. Пусть ваш год и конец этого года будет мягким, а следующий год вдохновляющим. Я вас очень крепко обнимаю. Спасибо вам большое. Ваша Анна Васькина.